Вас приветствует информационная служба канала БТБ в студии Виктория Третьяк. Заявление премьер-министра Арсения Ценюка об отставке направлено в парламент, однако она официально еще не принята. Об этом на заседании правительства сообщил временно исполняющий обязанности премьер-министра Украины Владимир Гройсман. В кабине работает и наш корреспондент Наталья Пругар, у нее узнаем все подробности. Наташа, здравствуй, тебе слово. Здравствуй, Виктория. Ну и сегодняшний день в Кабмине назвала днем существенных интриг. Скажу, что заседание задержалось на 10 минут, и обычно министры заранее занимают свои рабочие места, где, собственно, у нас есть возможность с ними пообщаться. Ну а сегодня они вошли почти синхронно. В кресло премьера сел вице-премьер Владимир Гроссман и собственно обратился к своим коллегам. И что он сказал? Я предлагаю послушать в прямой речи. Премьер-министр Украины Арсений Петрович Яценюк оголосил про те, что он... Премьер-министр Украины Арсений Петрович Яценюк объявил о том, что он подает в отставку. Соответственно, им направлено заявление в парламент. Хочу отметить, что эта отставка официально не принята и пока парламентом не рассмотрена. И мы с вами выполняем обязанности в полном объеме. Ну и, собственно, отмечу, что Гройсман сказал, что очень важно министрам даже в новом статусе работать, как говорится, на полную в это тяжелое время для государства. Но и отмечу, что до сих пор непонятно, они министры или еще исполняющие обязанности, поскольку Гройсман сказал, что отставка Яценюка официально не принята. Более того, постоянный представитель президента в Кабмине Александр Данилюк сказал, что заявление официально не зарегистрировано. Более того, мол, его он даже и в глаза не видел. Ну и, собственно, предлагаю послушать. Вчера премьер оголосив устно, оголосил про свою отставку. Вчера премьер объявил устно о своей отставке. Я так понимаю, что сейчас она подтверждена также письменным заявлением. Согласно закону о кабинете министров, у Верховной Рады есть 10 дней на то, чтобы рассмотреть этот вопрос. И если Верховная Рада примет эту отставку, то все равно кабинет министров остается исполняющим обязанности. И все понимают, что это высокая ответственность. И все разумеют, что это высокая но со слов Данилюка стало понятно, что у президента нет претензий к этому правительству. Мол, все понимают, в каких тяжелых условиях им пришлось работать. Ну и теперь, как говорится, мяч на стороне парламента, который за 10 дней должен или принять отставку, или нет. И также, как наголосил Данилюк, сказал, что президент обратился к парламенту принять обязательно правительственные законы об изменениях в Госбюро в принципе, которые вчера и стали причиной того, что Арсений Яценюк подал в отставку. Виктория. Спасибо, Наташа. Напомню, с нами на связи из Кабмина была наш корреспондент Наталья Пругар. В зоне проведения АТО за сутки погибли 13 украинских военных, еще 19 ранены. Об этом сообщили в информцентре СНБО. А также отметили, что все раненые доставлены в медучреждения. Им оказана соответствующая медицинская помощь. Несмотря на успехи силовиков, ситуация в зоне АТО остается напряженной. Боевики продолжают обстреливать украинских военных со стороны России. Об этом сообщил пресс-офицер пресс АТО Алексей Дмитрошковский. По его словам, из артиллерии обстрелян пограничный пункт пропуска Мариновка и два блокпоста сил АТО Дьякова из стрелкового оружия и гранатометов в блокпост около Дебальцева. По словам Дмитрошковского, террористы продолжают использовать установки «Град». Сегодня ночью террористы продолжили обстреливать блокпосты. Так в час ночи с БМ-21 «Град» открыли огонь по аэродрому в Луганске со стороны населенного пункта «Фабричная». В 3 и 4 часа ночи с «Градов» обстреляли блокпост близ населенного пункта «Веселая гора». Осуществлен обстрел с БМ-21 «Град» позиций украинских войск близ Березового и блокпоста недалеко от населенного пункта «Мариевка». В Луганске за сутки из-за полученных огнестрельных ранений и травм погибли двое мирных жителей. Еще семеро были ранены. Об этом сообщили в пресс-службе Горсовета. Под артиллерийский обстрел попали дома в Артемовском, Жовтневом, Каменобродском и Ленинском районах города. Также в результате вооруженных столкновений были повреждены системы жизнеобеспечения Луганска. Коммунальные и аварийные службы города работают в усиленном режиме, восстанавливая коммуникации и возобновляя подачу света, воды и газа абонентам. В Донецкой области за сутки погибло 14, ранено 13 человек. Об этом сообщают в облгосадминистрации. Ночью активные боевые действия шли в периметре Донецкого аэропорта. Один мужчина погиб, и две девушки получили тяжелые осколочные ранения в результате обстрелов города. В то же время в Донецке сейчас продолжаются обстрелы в районе аэропорта. Жители сообщают о взрывах со стороны городов Маренко и Красногоровка. Украинский журналист Антон Скиба 22 июля, захваченный в плен боевиками в Донецке, до сих пор находится в плену. Об этом нашему каналу рассказал главный редактор издания «Новости Донбасса» Алексей Мацука. По его словам, журналиста издания обвиняют в распространении информации о действиях боевиков в украинских и международных СМИ. Коллеги журналистов во взаимодействии с местными органами власти уже создали координационный штаб по освобождению Антона Скибы. Тем не менее, террористы пока не идут на переговоры и не выдвигают никаких требований. Требований. И в процесс включены не только журналистские правозащитные организации, но и подключилась также Донецкая областная государственная администрация и Донецкий городской совет. Но тем не менее лидеры вооруженных сепаратистов отказываются от э, того, чтобы освободить Антона и э, никакие требования вместе с тем не выдвигают. Антон вчера выходил на связь с одной своей подругой, сказал, что он надеется, что его скоро освободят, и не уточнял конкретно когда, он не уточнял, где он находится. По нашей информации, он находится в подвале здания службы безопасности Украины по улице Щерса, Суд в Воронеже оставил украинскую летчицу Надежду Савченко под стражей до 30 августа. Судебное разбирательство проходило в открытом режиме, однако саму Савченко в зал суда не привезли. Она участвовала в заседании в режиме видеоконференции и давала показания на украинском языке. Страна защиты наставила на изменение меры пресечения с ареста на залог. Однако прокурор выступал категорически против этого. Украинская летчица инкриминирует якобы причастность к гибели российских журналистов. При этом сама Савченко в интервью телеканалу Life который считает рупором Кремля, категорически отрицает обвинения российской стороны. То, что меня обвиняют в убийстве русских журналистов, в принципе, никогда бы этого не сделала. Не стреляла бы никогда в безоружного человека. Как сказал когда-то один генерал из армии Степана Бандеры, когда тот решил же его убить, что если моя смерть нужна Украине, то я готова и померти. Не важно, то есть не боюсь. Боюсь навредить своей жизнью, либо своей смертью, боюсь навредить своему народу. Мне не страшно умереть, как бы это сознательный выбор, не надо тоже этому удивляться. И мне вообще было проще умереть на Украине, чем жить в России. Ну, возможно, меня показательно убьют, даже смертную казнь за то, чтобы... но ну, это один из вариантов. Э, как бы, возможно, меня посадят, да, потому что там не смогут больше не догадываться. Возможно, меня обменяют, сделают все прощения там убийцы, русские журналисты или еще что-то. Разыграют, как разыграют. Э, главное, чтобы все закончилось на Украине, миром. Украинская летчица Надежда Савченко участвовала в антитеррористической операции на востоке Украины как доброволец. В середине июня она попала в плен к пророссийским боевикам, которые вывезли ее на территорию России. Дело о вывозе летчицы в Федерацию рассматривает Европейский суд по правам человека. Свободу Надежде Савченко. В Киеве возле посольства России проходит акция протеста против ареста и содержания в СИЗО Воронежа украинской летчицы и еще нескольких граждан нашей страны. Участники митинга считают незаконным похищение Надежды Савченко и ее вывоз в Россию. Активисты принесли плакат с надписью «Украине нужна надежда». Акция проходит спокойно, однако здание депмиссии по-прежнему ограждено заборами и находится под охраной. Организаторы говорят, если Россия не отпустит граждан Украины, то это может окончательно испортить Отношения между государствами. сегодня мы говорим о том что россия целенаправленно уничтожает веру в то что восстановить отношения еще возможно эти все люди которые там находятся они все разные и по разным причинам прибыли в российскую федерацию и это означает что каждый человек каждый гражданин украины который находится на территории россии сейчас под угрозой Верховной Раде вопроса об отставке правительства сегодня на повестке дня нет. Несмотря на то, что накануне президент направил спикеру парламента Александру Турчинову письмо с просьбой безотлагательно определиться с вотумом доверия к Кабинету министров. Также глава государства указывал на необходимость депутатам вернуться к вопросам рассмотрения изменений к налоговому кодексу и госбюджету. Нет сегодня на повестке дня и традиционного для пятничного заседания часа вопросов к правительству. Чем же занимаются депутаты, спросим у нашего парламентского корреспондента Анны Каменевой. Она выходит с нами на связь. Аня, здравствуй, тебе слово. Здравствуй, Вика. Да, действительно, в повестке дня не было ни одного вопроса, о которых просил президент, который я просил президента рассмотреть сегодня в парламенте. Но тем не менее, спикер парламента Александр Турчинов все, все же зачитал депутатам письмо обращения президента и поставил на голосование два закона, о которых просил глава государства. Это закон о секвестре бюджета и наполнении его, а именно о, об изменениях в налоговый кодекс, а также поставил на голосование, что чтобы возвратиться к вопросу, к документу о модернизации нашей газотранспортной системы. Но депутаты эти решения снова не поддержали. По словам советника президента и народного депутата Николая Томенко, по его мнению, это причина этого не голосования и недобора голосов не только в том, что эти документы действительно нужно менять и менять предметно, но и в том, что треть еще вчерашней коалиции, а в частности это в основном это депутаты из депутатских групп, из двух депутатских групп экономическое развитие и суверенное европейское государство, они не Присутствуют на голосованиях, поскольку, по мнению того же Николая Томенко, они входили в состав коалиции только для того, чтобы избежать досрочных парламентских выборов. Но так как коалиция распалась, и выборы уже являются частью следующим этапом, то депутаты обиделись, как бы и не голосуют. Но это мнение Николая Томенко. Ну а что касается отставки Арсения Ценюка, то по словам спикера парламента Александра Турчинова, по его информации. Уже написано такое заявление и направлено из кабмина в парламент. И как только Верховная Рада получит это заявление Яценюка, она направит сразу его на рассмотрение профильный комитет. И только после рассмотрения комитетом оно попадет в сессионный зал, для того, чтобы депутаты определились. Но спикер парламента попросил ускорить этот процесс и взял как бы, контроль над этим процессом лично. Что касается прогнозов, будет ли принята отставка Яценюка, то здесь мнения разделились. Однопартийцы премьер-министра, фракция Батькивщина и регионалы говорят, что готовы отправить, отправить Арсения Яценюка в отставку, поскольку это его желание. Однако удар, свобода и некоторые внефракционные говорят, что... За, за это решение голосовать не будут, поскольку считают, что вчера Арсений Яценюк сделал более эмоциональное заявление. На самом деле он может справиться с ситуацией, и они готовы вести дальше с ним диалог и помогать правительству в целом. Поэтому считают, что Арсений Яценюк должен остаться на своем месте и быть премьер-министром. Но в общем прогноз, что, прогноз в парламенте, что это решение не будет поддержано. Депутаты большинством не примут отставку премьер-министра. И в связи с этим, если это действительно так и будет, то по Конституции Арсений Яценюк должен будет работать на своей должности, на должности премьер-министра до создания новой коалиции и избрания нового премьер-министра. Ну а что касается работы парламентариев, то сегодня они очень быстро рассмотрели все вопросы повестки дня. Результат это два принятых законопроекта. Один в первом чтении об усилении уголовной ответственности за препятствие журналистской деятельности. А второй документ, он принят в целом, он дает отсрочку на мобилизацию мужчинам, которые имеют трое и больше несовершеннолетних детей, отцам, одиночкам, а также родителям детей с инвалидностью первой и второй группы. Сейчас депутаты перешли к такому пункту, как разное, они просто делают свои заявления на любую тему, которую считают нужным. На этом у меня все, студия. Спасибо, Аня. Напомню, на связи со студией из парламента была наш корреспондент Анна Каменева. Национальный банк создал рабочую группу для разработки предложений по сохранению активов и пассивов неплатежеспособных банков, в которых были отозваны лицензии и принято решение об их ликвидации. По сообщению регулятора, в ее состав вошли специалисты НБУ и Фонда гарантирования вкладов физлиц. В этом месяце уже состоялись первые заседания группы, на которых был рассмотрен проект ее регламента и обсуждены первоочередные задачи. Напомню, 5 июля с поручением создать соответствующую рабочую группу к Национальному банку обратился президент Украины Петр Порошенко. Ну и далее полезная информация о курсах валюты и ценах на бензин. Еще увидимся до встречи.